вижу большое сверхъестественное соединение, которое образует истинные последователи Иисуса Христа. Их объединяет вместе Дух Святой и двухсторонняя Сторонняя, надежда на Христа и Его Слово. Из этой верующей в Библию и сверхъестественной церкви образуется подпольное общество, которое будет состоять из всех разных церквей и общин. Это ван, это туз, это Рэп груз плавят цепи, кричат внутри тысячи мыл Я рву горло и ртом, уже чувствую кровь Изнутри говоря, голосами отцов Пожирает пожар, но не трогает бронь Это крест на щите, несет огненный конь И до неба растет наше дерево, рода начала беря С Касаясь божественных врат Продержимся, выдержим, выстоим, брат Игра стоит свеч, время раны залечит И логики сердца делами перечит Отпразднует Русь над врагами победу Святой дух за стол с нами сядет к обеду Из центра земли и до самого края Настанет гармония, светом сияя Будет век золотой, это век красоты Где возможно на все посмотреть с высоты Это были мечты сынов Бога Христа, чтобы мы заняли на Олимпе места. Будет век золотой, это век красоты, где возможно на все посмотреть с высоты. Это были мечты сына Бога Христа, чтобы мы заняли на Олимпе места. И нашу победу отпразднуем. Станет останется золото в слое гранита и небо защита от, от метеорита Слово закон, наша сила и воля разрушит оковы магнитного поля Считая триместрами новое лето, мы были Войны света и новая эра планеты земли Несет отпечаток добра и любви Неправильный выбор мы делали сами Страдая за это в сансаре веками И из тела непрошенный зверь Мы стали иными навеки теперь Истоки земли и небесные силы Подняли нечистую силу на вилы Будет век золотой, это век красоты Где возможно на все посмотреть с высоты

я готов под приказ советского правительства приступить на защиту моей Родины, Союза Советских Социалистических Республик, и как воин вооруженных сил вину защищать ее мужественно, умело, достоинством и честью. Мне следят за их кровью и самой жизнью для достижения полной победы над врагами. Если же я нарушу эту мою торжественную присягу, то пусть меня постигнет суровая кара советского закона, всеобщая ненависть и презрение трудящихся. Еще вчера эти парни сидели за школьными партами, стояли у станков, водили комбайны, но подписался под словами присяги и открыта новая страница жизни. Сегодня ты защитник Отечества.